О, Колян, слышь, а дай мне, пожалуйста, этот, миллиард, дай мне, пожалуйста. Ну, тебе что, жалко или что? Блин, ну да не единственный миллиард у него попросил, гляжа началось. Ну, хорошо, давай, давай не так. Давай полмиллиарда долларов даешь мне не ты, полмиллиарда из Филипповна. И начинаем жить мирно. А? Ну, надо мне, ну, не мне даже, ну друг просто попросил, самый величайший друг в мире, самый, ну, ш... ну сядем с ним по трендам, больше, ну, вообще он на что-то, собственно, и не способен, а без миллиарда, клянусь, ну, вот это все ему нахрен не надо. Короче, я так смотрю, мирно решать проблему никто не намеренный, да? Трамп объявил о создании самого величайшего Совета мира по сектору газа. Американский лидер подчеркнул исключительный статус новой структуры, назвав ее Самый величайший и престижный из всех подобных формирований, когда-либо создававшихся на международном уровне. Хо -хо -хо. Да могли бы лишь раз не уточняться, что он самый величайший. И так понятно, что все, что делает самый величайший Трамп в мире, какую бы дичь он ни творил, это будет самая величайшая дичь в мире. Ну и больше нам с вами про это все ничего знать не надо. А там ничего то и не буду больше. Кроме величия больше ничего. Кто не вступит в санкции? У Трампа появилась новая игра «Совет мира». Дональд Трамп придумал себе новую игрушку «Совет мира». Изначально он придумал его для контроля за соблюдением перемирия в секторе газа, но теперь хочет заменить им совбез ООН. С членов Совета Трамп хочет брать по миллиарду долларов, а тем, кто не хочет туда вступать, угрожает огромными пошлинами. Подписать документы о его создании могут уже 22 января на экономическом форуме в Давосе. Так кто же откажется от такой величайшей шары в мире за... З який ти нещасний мільярд, Да у нас тих мільярдів як собак недорізаних. І тебе за цей мільярд туди ще палкою заганяти будуть. Ти, звісно, можеш для початку пробничок за безплатно спробувати, ну тоді з тебе два. Ти ще краще подожди, навіть три. Ну, коротше, на п'яти мільярдах, я думаю, сторгуємося, Іначе санкції. как работает совет. Есть временное членство и постоянное. Временными членами могут стать все, кого туда пригласил Трамп. Приглашения уже были разосланы, заявили в Белом доме, но точного списка не опубликовали. Я демократично, да. Если ты нормальный чувак, то тебе пробничек даже за бесплатно может выдать. Да, а нормальный ты, че не нормальный? Тоже звонять, это уже Трампу решать. И, ну, вот угадайте с одного раза, кто тут же сходу в список нормальных. Там, ну, выбор невеликий, достаточно однозначный. Известно точно, что в Совет пригласили Россию. Это подтвердил сам Трамп. В МИД Китая также подтвердили получение приглашения. Также среди приглашенных лидеры Великобритании, Франции, Германии, Бразилии, Индии, Саудовской Аравии и остальных стран G20. Нет совсем мелких стран ЕС, вроде Эстонии, Латвии и Литвы, а также большинства бедных стран Азии, Африки и Латинской Америки. При этом есть Венгрия, очевидно из-за дружбы Трампа и Орбана. Или, например, Белоруссия. Видимо, Трамп оценил посреднические услуги Александра Лукашенко в украинском конфликте. Нормально туса у них там такая собирается, да, Трамп, Путин, Лукашенко, Орбан, Си, Моди этот мутный, которые, ну, согласятся на це величие, я думаю, автоматически все. А всех остальных, те, которые, ну, нервы им могут там трепать своим одним, только даже присутствием, вот их по минимуму, пожалуйста. А с них за такие счастье даже миллиард не возьмут. Хотя, хотя не, я не прав. Ну, это все-таки Трамп, да, миллиард возьмут, возьмут. Но а ты за него будешь до этого в уголочке на приставном стульчике. Чтобы получить постоянное членство, нужно заплатить 1 миллиард долларов. Это дает право голоса, но все равно все решения должны быть одобрены председателем Совета, то есть самим Трампом. То есть вы там за миллиард пособираетесь между Путиным, Лукашенком и Орбаном порешать какие-то дела мира, на какие даже там целый ООН не способный, что-то может даже там и решить принесете Трампу, а у него погане настроение. Или просто, я всегда, моча в голову. А я не подпишу, говорит Трамп. Я бы шли все нахрен из моего кабинета. А кто сейчас не пиде? Значит, сейчас получит санкции, еще ты еще на один миллиард. Понятно, блин? Кстати, полномочия председателя пугающе широки. Помимо права вето на все решения совета, он же согласует итоговый список членов организации, решает, где и когда будут проходить встречи, и он же принимает и деньги, которые, как обещается, будут тратить на дело укрепления мира во всем мире. Слушайте, а можно, ну, с самого начала было просто деньгами ограничиться и не вводить эти дурацкие хороводы и, э, в помощь голодающим детям Африки? Ну, так просто берем глобус, да, считаем страны, множим цифру на миллиард, заносим все это Трампу, называем все это самым величайшим миллиардом за всю историю человечества, и склочный дед спокойно засыпает для чего нужен весь этот проект? Трамп пока воспроизводит манеру поведения ребенка, который придумал игру, которая ему нравится и хочет, чтобы все в нее играли. А те, кто не хочет по каким-то причинам играть, они плохие, их надо наказать. Это, собственно, проявляется во многих его действиях, но в данном случае это особенно ярко выражено. Комментирует ситуацию директор по научной работе Международного дискуссионного клуба «Валдай» Федор Лукьянов. «Вот смотри, что ты, Трамп, творишь. Смотри, я! За бесплатно, что ну, уже, конечно, нонсенс». Навожу целую цитату от такие, ну, какого путинского пропагандона, и не для того, чтобы с ней поржать, а для того, чтобы подкреслить абсолютную точность описания диагноза. Хотя там его понесло так, что, что он уже хрен засне. Трамп задумал распространить на всю планету работу Совета Мира. На всю галактику, на весь всесвет. Он сейчас даже Бога заставить подвинуться. Он, кстати, Коля, а он есть в списке приглашенных? Нема? Короче, с вас миллиард. И чтобы мне не больше ни единого решение, без личного одобрения Трампа. Всех остальных это тоже касается. Альтернатива ООН. Трамп собрал Совет мира из лидеров 58 стран. Аксиос. Трамп пригласил лидеров 58 стран в Совет мира по газе. Ты что, дурак или что? Это ж сразу сходу минус 58 миллиардов. Алло. Заберите кто-нибудь у деда корзинку с флайерами, вы сейчас очередной бизнес а так по одному месту пиде. Ты же так себе безбедную пенсию не обеспечишь. Стало известно о плане Трампа стать пожизненным председателем Совета Мира. Блумберг. Трамп сможет возглавить Совет Мира после президентского срока. А я к миру дальше жить без лично величайшего позволения Трампа? Якому ну судя по тому, як у нього в останнє час активно уїжджає криша, президентствовать там уже явно не долого. За ним давно психбольниця плаче, в яку пустими руками наш новий імператор галактики йти не збирається. У стран, приглашенных в Совет мира, организованный президентом США Дональдом Трампом, возникли вопросы, куда будут направляться выплаты за долгосрочное членство в организации, пишет Блумберг со ссылкой Источники. Европейские союзники работают над корректировкой условий, предложенных Трампом и над координацией ответных мер и стремятся убедить арабские страны призвать президента США к изменениям, сообщают источники, знакомые с ситуацией. Типа, ну хотя бы вы на него, ну хоть как-то повлияет, а? И, по-моему, тут даже не Трамп охренел. Тут охренели некоторые любопытні варвари, яким за бабки вам за них ще відчитуватися на радості вообще. А, і більше всього, удручає тут даже то, те, що знаєте, що вони серйозно це все збираються. які то правки вносять, типа Трамп все це буде читати. <laughs> Ти він просто купюри пересчитає, візьми свою доляху і пошле вас усіх нахрен. Якщо ви самі лично не підете до того добровольно. Financial Times. Пример Великобритании Кир Стармер не будет участвовать в Совете мира Трампа. Макрон не примет приглашение Трампа войти в его Совет мира. Блумберг. Рейтер. Норвегия отказалась от участия в Совете мира Трампа. Ну идет в баню неблагодарный. Не сильно то вы Трампа и нужны были. У нее и без вас там есть, есть Путин, Лукашенко, Орбан, там еще целый ведро понятно. кого. Лишних же точно никого не будет? Зеленский отклонил участие Украины в Совете мира по газе. Владимир Зеленский отверг возможность участия Украины в Совете мира по сектору газа из-за присутствия России. Президент Украины Владимир Зеленский выразил свое несогласие с участием Киева в Совете мира по разрешению конфликта в секторе газа, подчеркнув, что Украина не может находиться в одном совете с Россией. Кроме того, Киев выразил нежелание сотрудничать с Белоруссией, рассматриваемой как союзник России. Ну и хорошо, так даже лучше. Бо, ну, кто вам сказал, что у больного гигантомания Трампа есть желание ограничиться одной только газой. Та газа там вообще не, причем та газа за все это вообще ни цента не получит. А тем более, что каких-то таких малохольных заносит туда по миллиарду, ну что-то как-то очередь не наблюдается. Да им воно что, ну они сядут в тесной компании и будут все дела мира решать, и ваши дела, без вашего присутствия, так тем более. США хотят создать Совет мира по Украине с участием России. Администрация Соединенных Штатов рассматривает возможность создания специального Совета мира для контроля за выполнением будущего соглашения о прекращении войны в Украине. Об этом сообщает Financial Times со ссылкой на осведомленные источники. По информации издания, Совет, который, как предполагается, возглавит президент США Дональд Трамп, будет включать представителей Украины, Европы, НАТО и России. Тогда лучше сразу без Украины. НАТО и Европа, я тоже думаю, сразу откажутся, и в этом я даже что-то и не сомневаюсь, и так даже лучше будет. Ми хоча б своїми нудностями не будемо мішати Путіну, Трампу і Лукашенку. Нормальний такий мір в Україні без нашого присутстві встановлювати. Він же все одно всі наші продовження завітіли. Тому я пропоную не жлобиться. да, Забрати мільярд, собрати. нанять на цей миллиард самых лучших психиатров в мире и определить наконец-то пациента, вот куда ему положено. Куда-то в одну палату с Наполеоном, Александром Македонским и Гитлером. Им там с соседних кроватей будет набагато удобнее между собой каким-то образом мир делать. А если диагноз не улучшится, еще один миллиард собрать и чтобы санитары ее вообще со смирительной рубашки не выпускали. И поверьте мне, так даже дешевше всему миру обидеться.